Но есть проблема, про которую я сейчас дальше расскажу. Проблема очень, как я обожаю. Самое мое любимое место называется туалет, унитаз. Короче, проблема заключается в том, что мы заходим в ванную, а у нас просто здесь, вот видите, смотрите, вода. И она, походу, течет с унитаза. Просто течет с унитаза. И самый интересный момент, то, что вода почему-то особо... не, уже сливается. О, уже вроде как будто работает. Но все равно вода как будто протекает, и у нас мокрый пол. Короче, уже вызвали мастера, сейчас будем решать этот вопрос. Но, как всегда, без приключений не приходится.